Не заказывайте паровой камин в Китае. Во-первых, на паровой камин, купленный в Китае, у вас не будет гарантии и никакой технической поддержки при неисправности. А на паровые камины от сибирского завода у вас будут честные 2 года гарантии и постгарантийное обслуживание, если это потребуется. Во-вторых, галогеновые лампы китайских паровых каминов раскаляются. Это небезопасно, когда из дома дети и домашние животные. Паровой камин сибирского завода не нагревается сам и не греет пространство вокруг себя. Он полностью безопасен. Вы натерпитесь бед, если установите китайский паровой камин в коммерческих объектах. Это попросту опасно, поскольку камин придется отключать каждые 3 часа, чтобы он остывал. А вот паровой камин сибирского завода может работать круглосуточно. Нужно лишь добавить в него воды. Еще одна важная особенность, что при работе китайского парового камина образуется конденсат, который вредит вашей мебели и технике. Его нельзя устанавливать в нишу и размещать рядом с мебелью. А паровые камины сибирского завода при работе не образуют конденсат. Паровой камин – это эстетика, а в случае с китайским камином все летит на помойку. Потому что подсветка у него такая, как будто бы вы оказались на колхозной дискотеке. В наших же каминах установлена RGB-подсветка, которую вы можете регулировать при помощи приложения на телефоне и делать ее под свое настроение и интерьер. Немаловажный фактор, что потребление китайского парового камина 500 Вт. Паровой камин от сибирского завода потребляет всего лишь 86 Вт. Это практически в 5 раз меньше, а также у наших роскошных паровых каминов есть подключение к системе Алиса и умный дом. А еще у камина есть голосовой помощник, высокочастотные динамики с 4 звуковыми дорожками. В наших каминах можно настроить время работы по расписанию. Это очень удобно. Сомнений не осталось. Нужно приобретать надежные, роскошные, проверенные годами паровые камины от сибирского завода. Для приобретения переходите по ссылке, а если остались вопросы, ждем вас в комментариях.